Всем здравствуйте. Ну вот я заканчиваю, вернее, строительство камина. Обкладывается старым кирпичом. Вот так вот получается. Сейчас там докладываю трубу. Немного осталось. Заказчик колпак заказал. Такая труба получилась. Здесь две трубы будет. Одна с камина. Вторая будет вытяжка с кухни. Обе сэндвич трубы. Заказчик трубу захотел тоже из старого кирпича, чтобы, говорит, было все в одном стиле.